Всем привет! Сегодня вас ждет наитеплейший выпуск, ведь днем мы покажем, как создавали эпичный декоративный камин, который удачно впишется в любой интерьер. Наша коллега Лиза, которая ведет наш инстаграм, сидя на диванчике с бокалом вина, уже успела прочувствовать тепло и уют, который исходит от нашего биокамина. В общем, видос получился просто залипательный. Приятного вам просмотра, погнали!
Извиняюсь, что так беспардонно врываюсь, но у нас для вас есть полезная информация, которая не терпит отлагательств. Речь пойдет о топливных баках. Все модели выполнены из нержавеющей стали и оснащены системой клапанного тушения и регулировкой высоты пламени. Также бывают разных форм и размеров: квадратные, прямоугольные, угловые, длиной от 25 см до 2 метров в комплекте с кочергой. Приобрести и получить более подробную информацию вы можете по ссылке в описании. Погнали дальше! Ну что, вот такое прекрасное декоративное изделие у нас получилось. Камин получился не громоздким, и вы без особого труда сможете перемещать его по квартире. Кстати, еще один приятный момент. Используемое биотопливо не имеет запаха и дыма. Подробную информацию о нем вы можете найти в описании под видео. Пишите в комментариях, как вам наш камин, а также ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Пока!